Добрый день, дорогие друзья, гости и подписчики моего канала. Вы снова с Лилией Умецкой на канале, на моем. Дорогие друзья, вчера у нас было солнышко, дождик был, да? А сегодня, смотрите, какой снег валит, какая вьюга. Прямо даже завывает и деревья качает. Такой, знаете, порывистый ветер. А снег, вы посмотрите, а вдалеке, там даже, видите, как туман. Вот такой снег. Вот вам видно, снежинки летят, метет. Метель такая. И передавали, что сегодня в Санкт-Петербурге будет метель. Метель, снег, метель. А температура 2 градуса. Сказали, ну вот так вот. Вот такие дела у нас. Такая погода в Санкт-Петербурге. Зима не хочет уходить. Не хочет отдавать свои владения весне. А так охота весны. Соскучились по весне. Вот, дорогие мои. Вот так. Так и живем. Вот, видите, порывами. То немножко снег, а то прям вообще метет. Он в автобус идет впереди, его даже плохо видно. Вот, с вокзала идет автобус сюда к нам. Вот, мои хорошие. Ну что ж, пока я с вами буду прощаться. Что будет интересно в течение дня, я засниму, вам покажу. Пока, дорогие мои, до новых встреч.